Всем привет, как всегда, я Корчур 76, но уже не чир, дебил, футбол. И сегодня мы будем играть в СО2. Каточку вымоем, сыграем. Лайфхак не работает, понимаю. Бомж. Да бомж ты обоссанный. А у них 2 слита уже. Ну тут иди каточка. Что за бомж?
Круто, я один остался. Что за дичь? Почему меня лагает? 200 пинг, конечно, лагать будет. Пора. Да сзади крыса ты. Они собрались, пацаны, собрались. Меня, конечно, вообще не возьмут. Круто, и у нас сейчас один вышел. Да господи, сфига наши сливаются, то почему? Опять один остался. Что за дичь? Конечно, четверо, я по один. Ладно, все собрался. Что вот это было сейчас? Не, вы видели? Вы точно видели, вот как он меня сейчас убил. Ага, прям в ноги стрелять не нужно было. Да убей его на нож, бомжи! Бомжи. Да, писецы в лизах похожи. Господи, бомж. Главное мне сейчас не слиться. Это А. Ой, Б.
раза не купил. Я их трое уже. А, и нас ушел. 3 в 4 играем. Главное не просирает. Да господи, что за вещь? Они все пушмит идут. Я просто ничего не делаю. Ну шафа, а вот. Я после кого-то. Уйди, бомж. Да что за дичь, я по нему попасть не могу. А, у меня еще хаешки нету. Да что за дичь? Ладно. Ладно, собраться нужно. У меня просто бомжатский прицел, мне так кажется. Этот прицел был намного лучше. Ну как бы, да. Еще просто хаешку закинул. Мне-то что делать нужно? Да господи, я-то как их должен убивать? У меня еще файбол остался.
Ну что за покемон? На нож! Зарежу. Зарежу. Чего? Да фиг. Мне патроны не кончились. Да что ты здесь? Почему я на последнем месте? Закидали братишку. Ой-ой-ой. Да почему мне это не дают? Я вроде был первый, никто 2 раза не убил. Ну ладно. А мне кого убивать? Свою душу? Как я сейчас по нему не попал? Хорош. Вчетвером слили 3. Да господи, почему? Спасибо. У чего я выгоняюсь? Я мощь. Дайте хотя бы сотку. Сотку дайте, 50 вот не заложилось. 50 хотя бы. Сотку или 50. О, плюс 100.
Ну как плюс 100? Тут бокс. Писька бобра, молот кота, селедки. О, скретч. Нет, не скретч. Ладно, на этом я заканчиваю видос. Всем удачи, всем пока.